I'm alive. Всем привет! Наше вот такое утро. Мы спим с открытым окном. Сегодня ночью было прохладно, поэтому я его потеплее одела. Да. Сайбель всю ночь храпит. Я уже все свои баночки, салфетки, все, коробочки, все, что было у меня, выкинула в него, чтобы он не храпел. Всю ночь кидаюсь в него баночками. У меня тут такое ведро, я кидаю сюда подгузники ночью. Смотрите, вот я крем кидала в него, ту игрушку. Мало того, что он храпит, еще и собаки храпят. Где они? Вот они тут. Все привет. Ку-ку. Ну ладно, ты что на меня рычишь? Кто тебе вчера зубки чистил, а? Кто тебя вчера купал? Кто тебе вчера все глазки помыл? А Мак вообще там не реагирует. У нас завтрак с Вовой. Скажи всем приветы. У нас каша пшено, блинчики. Это мой кофе. Мне только что привезли для Вовы бодики. Это бодик? Ну, это песочница такая. Ага. Вот как у Клима была, слушай, у Клима была такая. Ну, наподобие. Я точно помню, была такая. Точно такой же не было. Да вот именно вот такая же была. Заказала все на 9 месяцев. Там сейчас мы носим на 6 месяцев. О. I like. Классненький, да? Ну, хорошо, что ножки еще открыты. Побольше поносит. По колено пока не будет, поносим. На бот, что ли? Получается. Да, и сейчас ему. Ну, и сейчас нормально. Залезут. Ну, поэтому я на вырос и взяла. Хагми. Иди сюда, я тебя хагну. Хагну. Хорошая. Обними. Обними меня, хагми. Дети мне помогают. Так, сначала арбуз кладем. Давай. Вот так. Коляска хоть нас выручает. Теперь все остальное. Капусту теперь. Нет, теперь капусту и дыню. У меня капуста. Чтобы не раздавила вишню. А вишню можно в руках и помидоры. Сможете? А это все Лиза. Эй, а чего? Так! На меня, что ли? Она Аккуратно, аккуратно. Ёлки-палки. Супер вкусный арбуз нам попался. Да? Бабушка такой реально много лет даже. Что еще? Вова тут со мной. Я пытаюсь сделать педикюр себе. Эй, ты что не спишь? Мы поехали на строительную барахолку. С Вовой опять. Куда его деть? Некуда. Сегодня, наверное, что мы будем выбирать? Сегодня мы змеевик посмотрим. Нам нужно дверь в кладовку разобраться с крепежом, чтобы какую нам делать. Вот такую, как в поезде, или открывающуюся. И взять это крепление сразу. То есть вот эти вот нужно посмотреть Очень по много оси. всего нам нужно. И по ламинату нормально походим, и по кафелю в ванну, ой, по кафелю в коридор, и по кафелю на кухню. Я сейчас, кстати, спрошу у подписчиков в Инстаграме, какой ламинат лучше, коричневый или белый. Давай? Давай. Мы хотим вот такую дверь в кладовку поставить. Мне очень нравится. Вова, слава богу, спит. Уже второй час спит. Такая дверь стоит 55 тысяч тенге. Это чуть больше $100. И механизм еще плюс, ну, в общем, $200 выходит. Итого. Ну, ты чего? Расплакался. Вот смотрите, мне нравится вот такой. Потом вот такой. Ой, нет. Потом вот такой вот нравится. Блин. Потом вот такой вот есть. Тоже нравится. Так, какие тут еще варианты? Ух ты. Вот еще клевый. Мне еще нравится вот такой. Это такой водоотталкивающий. Очень
очень клевый, самый дорогой. 11 тысяч, но зато практичный. Необычный. Сейчас я не покажу. Вот такая плитка неплохая для коридора, можно рассмотреть. Вот если мы будем делать голубую кухню, то мне кажется, эта плитка подойдет для фартука. Мне нравится, милая. Вот ламинаты, которые мы выбрали. Вот этот нравится больше всех, но он самый толстый и ни к чему. И самый дорогой. Заехали на базар. Катя в полевых условиях. И кормит, и это. Блин, как же с ним дела делать-то? По вкусу. Как разорется тут, блин. До машины даже добежать не успеешь. Не дает. По цене, давай сейчас. Надо уже быстрее, тяжело мне его держать. Мы наконец-то приехали. Есть хочется, везде ничего не ели. Мамочка там что-то приготовила. Ух ты, капусточка. Супер. У нас опять будут перчики. Мама заказала, сказала купить гречку, рис. О, капуста еще одна. Эй, сыночка, иди оденься. Наконец-то. Я ем. Я еще с помидором ем. Вкусно очень. Пап, маму завези. Завези. Я по тебе так скучала. Вовчик меня все обрыгулькал. Вот сидел и плакал. Давай, садись. Сидит и плачет. Все вишню вынесли, а он плачет. Ты почему плакал? Всю выпил, залаза такая. Залал. Как я? Ничего себе. Давай фото. Тебе нравится вот такой вот коричневый или белый, как у нас был? Или вот такой? Вот такой. Чем белый, лучше такой? Нет, вот такой вот. Как у бабушки Гаи. Или как у нас был белый, Вот такой, да? Вот, вот такой вот. Ну все, договорились. А мама, у нас будет такая же квартира. Ну примерно, да, тоже большая будет. Ты же был там, будет красиво. Получается? Пальчик засунь туда еще. Ой, точно навалякал. Прям видел ты? Да, видел немножко. Иди быстро мой. Почему навалякали? Почему навалякали? Навалякали почему? Ну поговори с ним. Вова, кто ходит за ним? Вова, животик не проходит, Вова. Тут с Вовчиком Оксана Готюха уселись. Тут прохладно на балконе. Ага. Кто-то никак не может укачать ребенка. Бедный Вовчик, ему жарко. А мы топим. Россия! Россия! Катя, ну-ка вангуй. Кто победит? Россия. Россия? Россия? Однозначно. Как мы Да? можем говорить иначе? Весь Казахстан болеет за Россию, давай. Ты это Это видела? случилось Как- на наших глазах. Черышев, да? Черышев. Ты представляешь? Офигеть, ё-моё. Молодец. Я вообще... А мы ставили на Россию. Поставили на Сейчас, Россию. наверное, коэффициент изменился. Да. Сайбит поставил На 5000 Россию. тенге. 5000 тенге. Мы выиграем 28 тысяч тенге. Чтобы они сейчас... Да, 1 к 4 мы выиграем. Чтобы они в ответ. Эйфория-то подупала, да? Чё, мимо? Мимо И штанга, у меня ж руки вспотели. Мы тут с Катей. Такое чувство, как будто мы Новый год в пути встречаем. Да, да. Едем в полевых условиях уже домой. Вовчик тут спит. И счет 2-2. Уже в 3 местах посмотрели футбол. Фигаро тут, Фигаро там. Сейчас серия пенальти. Увы, Очень обидно, правда. Мы очень болели, все вспотели, все взмокли. Переписывали с Колей, с Оксаной, переживали. Будда не сработал у Акинфеева. Мы уже легли спать.
Боже мой, это такая печалька, что наши проиграли. Но главное, что они достойно играли, держались, дотянули до пенальти. Хоть я ничего не шарю в футболе, это была моя вторая игра в жизни, которую я смотрела. Тебе понравилось? Ну, эмоции, конечно, незабываемые. Особенно, когда весь город болеет. Вы бы знали, у нас переполнены все кафе. Все даже, которые не транслируют футбол, они в эти дни транслировали. Все друг другу звонят, все переписываются по чатам, все болеют за Россию. Что Казахстан, что Россия, все одно. Наша душа с вами. И проигрывать тоже надо уметь. Нет, Достойно. надо уметь принимать поражение, да. Я считаю, что как-то нечестно в пенальти всю ответственность возлагает на одного человека, который должен поймать мяч. Но еще Как возлагается так? на того человека, который производит удар. Ну, в общем, это как-то нечестно. Ну, в любом случае, классно сыграли, я довольна. Не стыдно, честно, да? Достойный футбол, да. Вот Всё. такой футбол. А еще Вова себя очень достойно вел весь день. Спасибо, что Вова дал нам возможность посмотреть футбол с друзьями, разделить эту радость. Всем пока-пока.